Все, запись пошла. Отлично. Так, показываю экран. Смотрите, у вас должны быть кнопки. Я вам прислала в чат, еще раз предварительно хочу показать, как это делается. Так. Вот здесь вот в этой памятке была инструкция. У вас слева есть две кнопки. Сейчас, где-нибудь. Вот такие. Вы можете попросить слово. Попросить слово, это значит, что я увижу ваш запрос, и я вам смогу... И вы сможете выйти в прямой эфир сейчас на вебинаре и что-то там сказать своими словами, чтобы не писать. Вот. Я бы хотела, чтобы вы сегодня воспользовались этой кнопкой, и тоже, если есть какие-то вопросы оперативные, то, в принципе, прям, грубо говоря, звоните в прямой эфир, просите слово вот эту вот кнопку, и мы с удовольствием все вас послушаем, ответим на все вопросы. Так, что у нас сегодня? У нас должен быть наш главный герой, это черный прямоугольничек. Он умеет нас двигаться, то есть мы обрабатываем уже нажатие на какие-то кнопочки, на стрелочку влево, вправо, вы могли это изменить на VSD. И у нас есть платформы, да, на которые он опирается, и есть задний фон. Пока в целом это все. В будущем мы что должны сделать? Для сегодняшнего занятия мы должны с вами наш черный квадратик, нашего главного героя, заменить все-таки на главного героя нашей игры, это Марио, и заменить наши зеленые платформочки на какие-то более красивые. Для этого я вам скинула ссылочку на все картинки. Вы должны были их скачать и положить в папочку Levels. То есть раньше у нас там лежало только две картинки. Это был фон и карта, да, у нас лежало здесь один TXT и фон. Теперь здесь должно быть их много. У всех это получилось сделать? Да. Дима, у тебя не работает. Я скидывала файл. Ввели чиз. Дальше мы прибавили шоп. Получается, плюс у нас работает как соединение строк. Никакой пробел у нас не поставится. Поэтому правильный ответ чиз шоп. Первый вариант это просто вы должны были обратить внимание на кавычки. Строки в Python у нас обозначаются двойными кавычками. Такой срез у нас обернет порядок чисел на обратный. То есть все числа выстроятся в обратном порядке. Здесь все, что вам нужно вспомнить, это как устроен срез. Правильный центральный вариант, когда третий элемент у нас минус 1. В этом случае все элементы выстроятся в обратном порядке. Вариант 2 точно такой же будет. Скажите, в прошлый раз я вам говорил следующее. Я вам говорил, вспомните, пожалуйста, как мы решаем вот подобного рода уравнения. Я говорил, значит, x будет равно корень из 12 или x будет равно минус корень из 12. И я хотел, чтобы вы понизили степень, при том обязательно, то есть, что понижаем степень на 2. Здесь делим на 2, здесь делим степень на 2. И получается x квадрат равно просто сколько, x квадрат равно минус сколько. Если понятно, о чем я говорю, ответьте мне на вопрос, что проще. Вот этот вот способ понижения степени, как бы используя корень, или вот этот способ, используя формулу. Приводим подобные члены. 3х квадрат, x квадрат. Минус x квадрат. Смотри, обратите внимание, они взаимоуничтожаются. Да, тогда получается просто x квадрат. X в квадрате, так. Так, теперь 9х плюс 3х. Это будет сколько, считаем сразу? Это получается 12х плюс 6х. Это у нас получается 18х. Да. И минус x Минус будет? x, это получается у нас 18. Так, вот такой. Это сейчас у меня сканы вот этих вот сертификатов. Значит, каждый из вас получит такой сертификат. На примере Веры показываю, как он выглядит и что можно с ним делать. Прослушал курс обучения по теме «Я мамный блогер» в объеме 24 часа. У нас было 12 занятий по 2 часа. Он с печатью, все нормально. Смотрите, сейчас, пока карантин, вы эти сертификаты получите в электронном виде сканы. Я вам вышлю сейчас ВКонтакте, если напишите мне адреса электронной почты, куда вышлю, что это первый момент. Второй момент, оригиналы этих сертификатов вы всегда можете забрать в этой школе на Теренинском, там, где мы все учимся.